Всем доброе утро. Вот такая вот у нас погода. Солнце, тучи, все вперемешку и очень сильный ветер. Такой сильный ветер, просто я даже думала, вести детей сегодня в школу или не вести. Но пошли. Вот, и буду сейчас завтракать, пить чаечек, детей отправила в школу. Все пошли по своим делам, а я сейчас буду завтракать, убираться и тоже идти по своим делам. Так что доброе утро, хорошего начала дня и приятного аппетита, кто сейчас кушает. Всем доброе утро ближе. Как обычно, начинаю свой влог с кухни, комнаты. Погода у нас сегодня, конечно же, остается желать лучшего, если честно. На улице где-то сейчас, у меня градусник в балконе показывает 19, но если есть 15 градусов, это хорошо, потому что люди ходят в курточках, кто в шапке, кто надевает капюшон, потому что ветер ужасный, такое впечатление, что сейчас просто снесет. Я вот даже ночью просыпалась. Ух ты, это я волосы помыла. Я даже сегодня ночью просыпалась от того, что что-то шумит, и оказывается, это был сильный ветер. И как-то очень плохо спала, какие-то гадости такие снились, вообще ужас ужасный. Хотелось кого-то обнять. В моем случае это была Николь, так как у нас папа в командировке. Хотела вот вам пожаловаться. Скажите, ваши дети точно так же относятся к своим вещам? Сейчас я вам покажу. Вот эту вот кофточку я гладила буквально на днях ребенку. Это школьный джемпер с логотипом нашей школы. Ну вот нормально. Она уже такая мятая, ну вот куда ее девать? И я вот так вот ее оставлю, как она лежала. Вот так же. Вот, пусть лежит. Артур придет, пусть гладит. Заставлю гладить. Ну вот и как с этим бороться? Я уже не знаю. Все время приучаю к детей, к чистоте, к порядку. Уже и с утра проводила с ними беседы по поводу того, что они оставляют везде вещи. Но как приучить ребенка к чистоте? Если я все время хожу за ними, убираю, подтираю, учу, конечно же, самостоятельности, но это все через такие тернии. Вот напишите, у вас дети точно так же, как и мои? Вот, а по поводу погоды, думаю, знаете, такое вот желание сделать себе горячий чай, может быть, даже с медом, или какой-то фруктовый, или ягодный, вот теплый такой горячий чай, завернуться в плед и сидеть смотреть какой-то фильм. Но у меня куча дел, я уже приняла душ, сейчас посушу волосы. Кстати, волосы мыла новой шампунью, который мне вчера мама привезла, подарила. Запах вообще чудесный. Такой аромат вообще класс. Супер, я люблю вот когда шампуни классно пахнут, когда и волосы потом пахнут. И гель для душа тоже какой-то такой. Вот летом я люблю гель для душа цитрусовый, а зимой, осенью, когда холодное время года, я люблю что-то такое, какой-то такой теплый аромат, там ваниль. Корицу я не очень люблю в геле для душа. Люблю Дав гель для душа, он такой мягкий, такой теплый, такой комфортный, уютный. Вот, надо, кстати, пойти купить. Но у меня еще закончится, у меня с Греции презентовали, вот, и я ним пользуюсь, тоже очень классный, на натуральных маслах вроде бы как пишется. Вот, что я сейчас буду делать? Посушу волосы, пропылесошу, и мне надо будет пойти по работе. Уже девочки мне пишут, когда ты появишься? А я все жду мастеров, сижу с мастерами. Скажем так, подвоевываю. Значит, пойду сушить волосы. Посушу, кстати, волосы и скажу свое впечатление, вот какие они после этого нового шампуня. Но пахнет, конечно, очень классно. И, в принципе, мама говорила, что этот шампунь ей немного утяжеляет, а я утяжеления, если честно, не чувствую. Вроде так прикольно, хорошо. Но сейчас посушу волосы и скажу вам, как оно. Посушила волосы. Кстати,
Мне нравится. Правда, мне уже надо краситься, а то я уже такая рябая. Вот. Надо уже покрасить волос. Это, я думаю, где-то уже на выходные. И решила перекусить, так как я сейчас иду на работу, а потом с работы я еще заеду там в одну... Заеду в комиссионку, короче. Я вещи некоторые отдаю в комиссионку. Такие как кофточки, штанишки, колготочки, летние все вещи я отдаю там одним людям, они живут в селе, я так понимаю, это через знакомых я отдаю. Я так понимаю, у них многодетная семья, вот, ну и такая не очень малообеспеченная, вот. И я им такие вещи отдаю, а такие как курточки, обувь, зимнюю обувь, такую всякую летнюю, в общем, по сезону комиссионка принимает, то я стараюсь относить в комиссионку. Хоть какие-то деньги, но возвращаются. Понятно, в комиссионке не очень выгодно, так как они не очень высокие цены ставят на эти вещи, потому что они плюс еще своих 100% добавляют. Но им тоже надо как-то работать, как-то содержать этот комиссионный магазин. Ну, хоть что-то. Я выручаю им. И мне хорошо, и им хорошо. Вот. А еще некоторые вещи, особенно на девочку с Николь, я отдаю. У мамы во дворе есть девочка, у нее 2 деток. Это наша знакомая. Вот. И я отдаю этой девочке, она младше Николи. Она всегда благодарна, безмежно просто благодарна. И честно, это радует, и пусть ребенок носит на здоровье. Вот. А что буду кушать? Буду кушать варенички с творожком. Это свекровь моя делала. Она делает тесто на кефире, я тоже так делаю. Получается очень вкусно. Они не варятся, а на пару готовятся. Сейчас я поставлю разогреться. Тут у меня уже чайник закипает. Я же говорила, хочется чего-то такого теплого. А так как я сейчас буду бегать... Вот, так как я сейчас буду бегать по своим делам, приду я домой не раньше 5. Вот, так что покушаю, сейчас накрашусь. Кстати, тональный крем не наносила с воскресенья. Представляете? Че, пусть лицо дышит, хотя мне не помогло. Прыщ выскочил, потому что грешила. Я вам показывала, у меня закончилось молоко, я пила кофе с этим, как его, со сгущенным молоком. Вот. И на сгущенку меня сыпет, потому что она сладкая. Еще подогрею. Потому что она сладкая, это, во-первых, сгущеночка мне помогла. Потом я еще вчера ела конфетки. Мама мне принесла конфетки. Я не удержалась и съела конфетку. В общем, о конфетках. То Юра позвонил, прервал. У нас уже, кстати, дождь идет. Ветер так и не утихает. А я уже ем вареники. Вот такие. Со сметанкой. Очень вкусно. В общем, съела еще вчера конфету, не удержалась, птичье молоко. А почему хотела попробовать? Потому что у маминых знакомых, у них небольшое производство какое-то, они делают конфеты. Вот. Вкусные, конечно, но мне противопоказаны конфеты, потому что у меня на них сыпет. Боже, я уже не знаю, на что меня сыпет. Кстати, мы, когда гуляли в субботу, у нас был день города, и мы потом пошли к друзьям. И мы такие сидим, едим, общаемся, все, я чувствую, у меня лицо горит прям. Я спрашиваю подружки, я красная? Она говорит, нет. Ну, на улице темно, мы сидели у них на беседке. Вот. И я красная, она говорит, нет, темно, не видно. Я все-таки сижу такая красная, не могу понять, что такое. Я пошла в туалет, смотрю, а у меня лицо прям бордовое такое. Тут такие белые круги, лицо бордовое. У меня такое уже бывало. Тогда, короче, у меня аллергия на сладкую воду, такую как Миринда, 7-Up. Потом какие-то такие эти производители у нас, Золотой ключик, Буратино, вот такое.
потом живчик, у меня тоже на него аллергия, это проверено. Я в прошлом году тоже кума приехала на дачу, привезла сладкую воду. Вообще мы сладкую воду не покупаем, очень редко, когда приходят гости, и то я беру постоянно пепси. Пепси нормально. Вот, и кума привезла тоже или 7-Up, Миринду, она любительница, ее мало любит. Мои, как бы, Артур не пьет, Нике нельзя. Вот. И тоже была, раз выпила, у меня аллергия началась. Потом, ну, я сначала не знала, на что это, а потом еще раз, я уже поняла, что у меня на эту воду, а потом живчик выпила, у меня тоже опять обсыпало, и лицо прям такое повздулось, такие глаза, как у китайца. Вот, а это пили колу, у меня на колу никогда не было аллергии. Я сначала, ну, не знаю, вроде ничего такого не ели, все домашнее, свежеприготовленное, с нормальных продуктов. Вот, и оказывается, у меня еще и на колу аллергия, потому что я выпила таблетку цитрин, вот, и где-то через полчаса прошло. Так что надо быть аккуратно с этим всем. Но на колу никогда бы не подумала. Вот колу всегда пила и нормально. И на фанту у меня, в принципе, тоже нормально. Ну, уже с возрастом, скажем так, проявляются все какие-то недуги. Так что пью чай, а то я пока с Юрой поговорила, сейчас с вами поговорила, чай уже остывает, а мне надо еще покушать и краситься, и бежать по делам. Я уже собралась, оделась сегодня уже свитерочек, кроссовочки свои, вот, еще одену курточку сейчас, потому что холодно на улице. Как оно будет, конечно, смотреть, я думаю, норм. Я смотрю, люди идут вообще в таких теплых куртках, застегиваются аж вот прям вот так вот, и этот капюшоны надевают. Так. Нормально, нет? Что скажете? Ну, вроде нормально. Пойдет. Знаете, в чем вопрос? Нет у меня ключей моих. Я их как-то Юре давала, по-моему, он с дачи ехал. Ой, Артура ключи возьму. Он с дачи ехал, у меня брал мои ключи. Где они? Я не знаю. Так что пока солнце на улице, пойдем, пока не начался дождь, потому что мой зонт поломался. Ну, в путь. Не знаю, ли буду на улице снимать, потому что там очень сильный ветер, прям очень сильный ветер. Если он немножко утихнет, я поснимаю. Так что побежали. Походу я попаду под дождь. Сейчас покажу, какая тучка. Вот такая вот тученция. Мы с Никой идем со школы. Ника грызет хлеб. Проголодалась. И у нас с Никой будет холостяцкий обед. Мивинка, бананчики и хлебушек. Ага. Пока папа в командировке, можно покушать мивину на улице. Холодрыга ужасная просто. Да? Угу. И у нас порвался пакет. А ну. Сейчас все повываливается. Не знаю, но градусов где-то 12-13. Очень холодно. Иногда идет дождь. Мы уже с Никой дома. Такой холод, вообще кошмар. Ой. Правда, еще когда солнышко выйдет, ну, более-менее, когда ветра нет. Но когда срывается ветер, я когда за Николь подходила к школе, такой ветер сорвался. Я бежала, думала, хоть бы дерево никакое не упало. Реально очень сильный ветер. А показывала вам только что, с Никой зашли в магазин, и мивина. Так захотелось мивины. Я говорю, Ника, знаю, вредно, ну, не полезно, но так хочется. У меня аж слюни потекли. Так что сейчас себе будем запаривать мивину.
пока наш папа в командировке, а то он, конечно, не очень одобряет. Хотя иногда сам с удовольствием бы съел. Суп у нас дома есть. Как бы это нелогично, да? Может кто-то посчитать. Вот и ребенку, мивину. Но когда хочется, тогда можно. Тем более мы ее едим, блин, раз в год. А то еще больше. Сейчас покушаем мивинку горяченькую. Потом попьем чаек. Слава богу, Ника сделала уроки на продленке. Ей осталось только сделать английский. Но английский она быстро сделает и сама. Вот, и что будем делать? Короче, что-то будем делать. Еще пока не придумала. Может, блин, забыла кефир купить. Вот елки-палки. Хотела сделать блинчики. Ну ладно, что-нибудь придумаем. Мне тут Ника предлагает снять челлендж. Да. Она мне предлагает какой челлендж снять? 24 часа без телефона и без интернета. 24 часа без телефона и интернета. А Как я ей снимать будем? предлагаю 365 дней без интернета. Только есть одно условие. Снимать можно. А как выкладывать? А это ж мы на следующий день сделаем. Это будет легко. Да. А перед этим ты какой челлендж говорила? Мы когда только пришли. Мама говорит, да, 24 часа. А что? Она мне предлагает челлендж, чтобы мама 24 часа говорила «да». Ну, на все твои просьбы, да, Да, на все. пожелания говорила «да». Да. Не пойдет. Ну, тогда Говорю я. «нет». А я. Можно. Ты готова Да. к такому? Да. Ты уже готова? Да. Я же уже говорю, да. Мгм. Идеально. Можно попробовать. Да. Какие еще можно челленджи придумать? Не знаю. Ну, там посмотрим. Ой, я так хочу спать. Я Это кошмар. Намерзлись на улице. Пришли, поели, наелись и теперь спать. А наш Артур еще до сих пор не пришел домой. Он со школы поехал, еще пошел на тренировку. гуляем же до сих пор. И у него по 9 уроков практически каждый день. Да? Да. Бедный ребенок. У тебя максимум 6. Ну да. Ну пока что так. А у Артура 9. Это кошмар какой-то. А когда-то вроде было даже 10. У Артура? Да, я помню в 8 классе. Ты где? А тут... Не было 10. Да, было. М-м. Да. Ну, может, просто какой-то там дополнительный или этот Да. классный час. Ну, я про это. Мгм. Бусь. А Ника сегодня на продленке была, Да. потом была на дополнительном английском. английском, поэтому на продленке она сделала все домашнее задание. Но только нам осталось английский делать, да? Да. Чем мы сейчас и займемся. Не. Мгм. Да, уже начало 7. Так, челлендж у нас уже завтра. Так что все. Не сегодня. Челлендж у нас уже завтра. Ой, извините, Но взяла. не сегодня. Так что все. Так уроки все равно надо делать, Это да. когда бы этот челлендж не был. Ну, не хочется. Пришла, втулилась. Собака. Угу. Ты втулилась. Бестолочь. Посмотри в камеру. Бестолочь. Он не хочет смотреть в камеру. Она спать хочет. Ее тоже клонит в сон. Мы сегодня проснулись где-то 6. в 6. Лорочка тоже спит. Ой! Чуть не упал телефон. Такие вот у нас дела. Ждем Артурчика. А Ника идет делать. Да блин, это рука. Все икнула. Мгм. Да. В общем, Донечка, давай, пожалуйста, английский. Давай. Ну что, всем спокойной ночи, хороших снов. Я говорю доброе утро у своего станка, то есть на кухне. Ну и прощаюсь. Говорю вам спокойной ночи. До завтра тоже
у станка. Так что всем спокойной ночи и пока-пока.